я говорю, документы все Ну все. То есть я просто не отъехал. День добрый. У кого претензии к данному молодому человеку? У кого претензии, говорю, к данному молодому человеку? Я же даже документы ваши не смотрел. Кто вы, что вы? Ну, милиция смотрела. Ну я же не милиция. Ну правильно. Ну вот. Поэтому мы не смотрели. В чем человек интересует Сами ездят щели на растаможенной машине. Да, Вам известно. известно, что положение документы, если, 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 если взять вы Помним, говорим ситуацию, говорим, куда въехал человек. Вот, Проезжаем да. на таможенную площадь. И потом узнавать вы, вы с ним хотите проехать куда-то? Да, он что, обязан? Да, что на месте будет это все составляться. Он обязан куда-то с вами ехать. На, на, украинской машине, раз на нет? Обязан с вами куда-то ехать. Хорошо, со составим ставим У него документы, не все в порядке, люди проверили. Какой? Документы практически никакие не давал. видели документы? Поверили. Он где документы дал? доверенность и договора? Конечно, договор, что вы работаете действительно на этой территории. Нет. kako no, no, po kakvijem? Ne po kakvijem. Poslije pre dogovoru, da. Вы не смотрели документы. А, уже. ГАИ что они посмотрят? На нем, а ну, как они посмотрят? Он въезжал в Украину, не он не в Украину. Какая разница? Я же вам говорю о положении Стамбульской конвенции, которая является выше, чем нормативные правообладатели государства Украины. Документы То есть, у вас в Стамбульской конвенции может заехать один человек Украина... Документы-то на него оформили. Он не может, он есть, не, он не что может он, строить, строить. он не может выехать за границу. По определенному обстоятельству. Идут для работы, пригнали сюда машина. Ну какая разница, он должен объяснять? Нет, ну подождите, вы, что, вы разговариваете за со мной, правильно? При чем дешевле, если я разговариваю со мной? Я говорю, что он, он вам не поверите, не должен объяснять. Я вам тоже не должен объяснять. По обстоятельствам. Он 100. не может выехать за границу. Подожди, если вы видите, что он подчиняется э, требованиям Стамбульской конвенции. Ну, Правильно? Ну. Он же может заехать сюда или нет? Может. Ну, а, по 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 а, а почему выехать не может он туда? Ну он может выехать, но не Подожди. сейчас. Почему? Но у него нету средств. Почему? Нету средств человека. Ну какая разница вам? Почему? Я, я, я понял. же говорю. Я понял. У вас справка счет до какого числа, действительно? Кто? Справка счет до какого числа, действительно? справка счет. Ну не знаю, я вижу у вас машинка на трамвайке. Ага. Какая разница? Ну вы so что, можно на звуку? Может вы в отжали этот Chevrolet там на трамвайке, сейчас качаетесь, да? Да, в случае с моими Да? полномочия проверять документацию на автомобиль? я что, проверяю документацию? А, <проб> Нет, я, я поинтересовался, <проб> я не могу задать вопрос. <проб> <проб> я могу задать вопрос? <проб> да. Ну вот. Можете раз. не обязаны. Я согласен, я меня а ответа. Я спросил, ответил, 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 не ответил. Как, как вас зовут? Если вы задаете человеку вопрос, то вопрос подразумевает уже ответ, так или нет? Ну, человек вправе отвечать на него, либо не да, отвечать. Вы говорите, что я ответил, то с него. Если вы задаете вопрос... Ну, человек вправе выбора вы ответить не на него не или нет? Что? Я же его не принуждаю. Если вы человеку задаете ответа. вопрос, то вы ответ же хотите услышать, я так понимаю. Ну, если человек согласен ответить, не, я выгодить, хочу не, я, выгодить, я, я просто даже не могу понять именно лично вам, какая разница. Так, ездить, ну, да, а субъект? вам какая разница? Ну как какая такая разница? Законность нахождения транспортного средства на территории Украины. А может сказать, транспортное ты... средство Нет, тоже незаконно я... находится на, на территории Украины. Я сейчас может... интересуюсь вот данная ситуация. Просто по данному человеку уезжал дома через границу. Питер рапорт, сказал. Человек задержан сейчас? Сейчас пишется рапорт. Мы проезжаем на таможенную площадь иди, за соглашение протокола и всех тут самых здесь. Протокол на, нужно... задержания. Хорошо, держания, протокол протокол. Ну, не задержание, протокол мы пишем. Возможно, я Можно задерживать? это. Ну все, без вопросов. Спасибо за понимание. Предоставьте ваши документы, молодой человек.

чем защищена эта вы, а вы понимаете, что такое или нет? на Вы сейчас собираетесь составлять протокол задержания. Да? Это кто вам сказал? Ну, мы... я, я пишу а брат, брат, это да, протокол, Я, я в... пишу а о том, что мною был остановлен человек. Молодой человек, я вам еще раз повторюсь, <Реклама> диктовать условия, вы будете кому-то <реклама> другому. Понимаете, на самом деле? Второй взвод, Гаирова, Поэтому, пожалуйста, держитесь себя в руках. Да вот тоже. А я что, вам нагрубил, нахамил, что я вам сделал? Нет. Вам известен спрашиваю, закон сказал, о защите персональных сказал, данных. Сказал, диктовать мне условия не нужно. Если вы считаете, что мои действия неправомерны, пожалуйста, есть законные основания, и есть у вас законные мет методы. Закон о защите персональных данных. Вы эту фразу мне сказали вот, раз, наверное, пять. Ну да. Интересно. Зачем вы его не повторяете? Ну, Вам, наверное, раз. неизвестно. Повторите еще десять раз, может, двадцать раз, как вы да? Он больше, документы предоставляете? Переписывать на бумажку надо. Нет, до рапорта вы данные человека. На бумажку вы не будете переписывать. Да составляйте составляйте рапорт. Да голос не повышайте. Составляйте рапорт, пожалуйста. Да рапор, пожалуйста. пожалуйста, вы документы будете? Будете забирать? Не как вам обращается в серию? Нет, не обращаюсь. Он обращается непосредственно к Берг Я, извините, не хочу с вами разговаривать. Я являюсь данной, данной ситуацией. Чем это доказывается? А я вас сами смутил, что думаете, что Я вам вопрос, задаю. отвечу на Ну да, круто да. вам, ну, То, что вы говорите, я а мне как бы молодой человек ничего не говорил, что вы согласны с Доверенное мое лицо. Какое я доверенное ваше лицо? что-то... Приставьте, что вам. Анатольевич. Ну, как фамилия Максима Анатольевича? документы вы можете снять... Да, Максима Анатольевич. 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 Да, сотрудниками игры, которые не, не знают нормально бранского законодательства, хотят переписывать лично данного человека, какой-то класс, бумажки. Да, да, да. По большому армушке -ну, 100 метров за преобразом. Я уже думаю. Мы ждем вашего ответственного. Мы ждем вашего ответственного. Я только что разговаривал с дежурной частью. Мы ждем вашего ответственного. Сказали ждать.

Конечно, для составления Пусть официальных бумаг, но не на но не на такой такой. бумаг. Ох, Ну, хотят таможня хочет э, на таможенную его повести, этот самый составлять какие-то документы. Там. А? Ну, пока нет, но таможня сейчас говорит, что будут составлять протокол административного задержания. Мусора хотят ну, по рапорту, типа, передать, хотят на бумажку переписать данные. сейчас этот самый не даю переписать им данные на бумажку, этот самый. Ну, сейчас, подожди. Сейчас вызвал ответственного. Нет. Ну а ну он говорит, типа, тот Валерий самый. Вы документы будете свои предоставлять? Будем предоставлять. Будем предоставлять. Понятые, я прошу прощения. Мы предоставим документы для переписания в официальные бумаги. Я разговариваю с Валерием Валерьевичем. Поняты, вам представили меня, я являюсь защитником Валерия Валерьевича. Я вам еще раз задаю вопрос. Вы документы будете свои предоставлять? Конечно. Конечно, будем. Предоставим. Будьте добры. Ну, на официальных документах не бумажке. На клочок, согласно закону о защите персональных данных, будьте добры, либо в официальный документ, Но... либо мы сейчас ждем ответственного, которого я уже вызвал. На камеру. Что? Отснимем на камеру молодого человека документы. И... Что отснимете? Документы. А на камеру на какую вообще вы что? Вы, вы в своем не уме, не инспектор. Не вы в своем уме? Вы отснимете на камеру, куда потом не эта не запись не попадет. Не Это не является молодой человек, Я в уме как раз что? Вы что? Поэтому я молодому человеку задаю вопрос. Он документы будет предоставлять? Конечно. Он вам уже предоставлял, тем более документы. Ну зачем я вот не это? Видел. Вы ну вы как это документы? не видели, инспектор? Как? Вы пробивали меня, инспектор. Вы по базе пробивали его, инспектор. Ну что вы начинаете? Молодой человек, вы будете документы показывать? Конечно. Будем мы ждем вашего ответа, либо будем предоставлять документы. Смотрите, покажите двум Никто... понятным, на что вы хотите записать а? документы? На что вы хотите записать мои документы? Я их, их не вы, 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 вы на камеру хотите, вы только что сказали, что вы на камеру хотите их заснять. Камера снимает обстановку. Ну, то, вы говорите, что камера, вы документы хотите является... на камеру инвентарем служебным ГАИ, понимаете? Да я понимаю. А ну, будьте добры, предоставьте ваши документы. Документы предоставьте, когда вы будете их записывать не на листочке, а на я официальном... Я буду пока записывать, я же вам сказал. Ну вы же видели мои документы, вы же меня пробивали, а паспорт себе вам я вам показал. Удостоверение раз... личности я, я не, не, показывал? Нет, не, не, не показывали. Покажи. Покажи не. через окно. Через окно. Пожалуйста. Только не на камеру. Камеру не. Валерьевич, да? Здорово. Здорово. Вы диктуете на камеру. Это, это это нарушение закона о защите персональных данных. Это нарушение закона о защите персональных данных, года? Это о защите персональных данных. инспектор. Я не хочу... Да подам. Да без Да я подам. подам. Голос не повисать, вы мы сейчас ждем вашего ответственного. Вы, а вы что ждите не? Кого угодно. Вашего ответственного вам и ждем. Я Вы что, не, не слышите? Я а? на камеру ее отказываюсь говорить на камеру. Я имею полное я право. Правильно? Документы предоставите на автомобиль ваш. Документы я же вам показывал, ребята. Паспорт только что показали. Ребята а в документы? В месте. Вы, э, я вам показывал. Я вам. Извините. Свидетельство. Я вам показывал. Спасибо за понимание. Свидетельство о регистрации на автомобиль. Будьте добры, предоставьте. Я на камеру не буду представлять. А? На, камеру, камеру никаких комментариев. У меня здесь камера в руках. Есть у вас... Будет, да? ну, не... Показывать будем.

что, подошел представитель поможет. Или вы у вас просто. Ну, а именно отчество у вас должность, есть. Так подождите. Да. Вы ну, задаете какие-то вопросы, вам? да? И... Потому что вы подошли. Я ну, хочу ну, да, я, я подошли. Вам сотрудники ГАИ могли рассказать, что я являюсь представителем на новых Вы меня а не услышали? Я являюсь представителем Вы являетесь представителем? Каким представителем?

я нет, вы представились бы нормально для начала. Чтобы вести диалог дальше. Я смотрю не готов. Мы сначала с водителем общаемся, а потом уже непосредственно с вами. Вы меня не услышали, я являюсь представителем данного водителя. Нас это ничего не обязывает, вы являетесь представителем. Ну, он что, будет молчать?

посмотреть. Таких паспорт. У вас паспорт. паспорт есть. Um minuto, um minuto, um minuto,

вам выдавали транзитную декларацию 5-10 суток, как такой гражданин Украины резидент. Приезжали а не вы, а другой человек, который является... это Брец... на год. Сейчас по новым правилам на полгода. На полгода чем Значит, это? Давайте... больше... это... Первый, ну, второй, пятый, восьмая. Значит, ребята, вы слышали, что вы Слышал Поэтому машина заехала по зеленому коридору. Записано на, на, на физическое лицо. В данном случае тогда вступает закон, который гласит, что 380 раз Что транспортные средства может управлять только пиздец лицо, которое везло. Если фирма завезла, то должны были оформить надлежащим образом, но на то можно посмотреть Что сделано не было. Вот и все. Все очень просто. Если там к этому типу, Mm -hmm. Mm -hmm. Это понятно? Напомню, что вас Мы составляем должны составить протокол нарушения mm -hmm. дорожных правил. Значит, для составления протокола нам нужны документы, которые будут данные, которые будут Если вы являетесь защитником, значит, следите за протоколе... вам придержать при этом, вам в будущем, если в будущем, для присоединения программного, но для вас не да. будет да. Эти ну, документы, да, копии этих документов, вы решите, вы слушаете конца, копии документов подкладываются под протокол, для того, чтобы делать копию, их только на банк. Если вы этого не хотите, ради бога, мы пишем протокол здесь, вы, пожалуйста, найдите копию центр, дайте нам копию под этот протокол, мы вам даем экземплярную

Вы вещи превращаете как какой-то диктат. Кто он показывает. Садист заполняет Нужны будут документы, куда подойдете, предъявите, он запишет. Нужны будут следующие документы, подойдете, предъявите, он запишет. Подойдет сотрудник ваш, Рома, да, и перепишет документы. По Послушайте, мы да. работаем здесь, вообще-то. Они отдыхают. Я верю вам. Вы должны предоставить документы. Я они мне должны за вами бегать. Так, подождите. Мы предоставляем документы. Если человек садится и пишет. Вы подходите и предъявляете документы. Да не Или не вам садится... тяжело 20 метров пройти? А, мальчишки какие-то? Не надо садиться в вашу машину. Да не надо садиться. Подойдете к окну и покажете. И к окну тоже. Мы хотим пить. За что? Мы хотим, хотели вообще в туалет, говорю, они а не как мы. Так вы идите куда? Мы идем, мы вдвоем. В общем, вы начинаете составлять протокол, потому что как бы время уже затягивается, никаких документов Я не, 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 надо, не Я жду ответственного по городу, он перезванивал, мне сказали, едут, едут, по ГАИ, потому что сотрудники ГАИ еще беспределят. К вашим как бы тоже сидят, трепо чешут. Ну, Сейчас лепест... так... да, Паша Так. ключом стоит я тебе проколец если меня пригласят буду но ну, вы же говорите вы защитите ну да не просто есть запах где уписывать вас или нет вас выписывать нужно да. представителя данного человека защитить все тогда тоже Thank you.